Всем привет! Вашему вниманию представляю вот такую вот штуку. Заказал я ее из Китая, точнее с сайта AliExpress. Вот. Эта штука предназначена для установки на автомобиль между лобовым стеклом и декоративной панелью, то есть торпеда. Ну, как бы она предотвращает скрипы торпеды, а лобовое стекло, ну и является элементом декора. Почему я ее заказал? У меня на автомобиле между торпедой и лобовым стеклом с завода установлен поролон. Вот этот поролон мне дико не нравится. Я решил его задекорировать. Попалась мне на AliExpress, как я уже сказал, вот такая вот ковина. Вот, решил я ее заказать. Вот. Это уже, точнее, остаток от этой штуковины. А на автомобиль я ее уже установил. Далее будет видео, как мы это делаем, то есть устанавливаем. Вот. Изготовлена она, похоже, из силикона, довольно-таки такая мягкая, эластичная. Вот. По профилю она вот напоминает, не знаю, видно, не видно на камере, грибок. Вот так вот. Не знаю, видно, не видно. Ну вот, далее в видео уже будет видно, как конкретно мы ее монтируем на автомобиль. Вот, и будет там уже видно, как она смотрится непосредственно на автомобиле. Вот так вот. Вроде ничего смотрится. Покажи вот еще раз. Эту поролонку убогую. Так, сейчас, наверное, нам с тобой поменяться надо будет местами. Давай. Сейчас, подожди, дойду до середины. Давай на середину. Ну вот такой вот получился у нас украшательство. Закрыли мы этот поролон. Вот. Рекомендую данный девайс к использованию. Ну все, всем спасибо за просмотр. Пока.